вначале попробуем понять, что же у нас сломалось. Здравствуйте, вы на канале Жаворонок. Сейчас мы будем чинить детскую машинку. Мы ее купили новую, но она была уценена. И что-то в ней не работает. Сейчас попробуем понять, что. Вот заводится мотор, слышите? И вот не крутится. у нее должны крутиться колеса, а они не крутятся. Но электромотор внутри слышно, что работает. Если провести параллель с обычным автомобилем, то можно предположить, что у нее сломалась коробка передач. Сейчас мы попытаемся эту коробку передач починить. Так, выключаем и аккуратненько начинаем все разбирать. Так, вначале, что мы вначале? Вначале мы вынем батарейки. Давай мы вынем. Не давай. Папа. Ты будешь смотреть, чтобы никуда не потерялись винтики. Не давай. Смотри, вот никуда их не бери. Смотри, чтобы они все лежали рядом. Садись. Чтобы ничего не потерялось, мы все винтики, которые мы открутили, будем складывать в вот эту коробочку. За складывание винтиков у нас будет отвечать Артемочка. Все, положил винтик. Батареечки тоже туда положи. Мы на канале Жаворонок. На канале Жаворонок. Кто любит детское техническое творчество, ставим лайк и подписываемся на канал. Будет много всего интересного. Пока! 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 Где? Вот. Папа, ты можешь? Ой, еще винтик. Не хлопай, папа. Так, итак мы открутили практически все винтики. И сейчас мы попробуем ее. А, нет, не все. Еще один винтик остался. Вот, видите? Два я открутил, еще вот один. Так, давайте теперь посмотрим, что же у нас не так. Делать нечего. Будем откручивать электромотор. Вот. Папа, ты можешь снять? Я могу, я сломать боюсь только. Появились кое-какие идеи, как снять колеса. Их надо поворачивать, и они снимаются. Поставим тиски, попробуем зажать. Так, и сейчас попробуем. Ты можешь? Можешь, папа. Ты можешь, папа. Можешь. Я стараюсь изо всех сил. И со всех сил, и со всех сил. О, сняли колесо. И электромотор. Электромотор, да, соединился у нас. Так. Итак, что мы имеем? Ось крутится, это все крутится, мотор не крутится. Начинаем разбирать. Не трогай, не трогай, все, провода отвалятся, потом работать не будет. Будет? Не будет. Винтик. Давайте сейчас посмотрим, что же у нас в редукторе. Может, туда заботливые китайцы просто забыли шестеренки положить? На, винтик. Да. Тимон, учи. Ты нам не. А ты винтик. Так, кажется, я открутил все. Сейчас самое интересное будет. Что же там не хватает? Из-за чего у нас не крутится. А вот я, кажется, и нашел проблему. Вот видите, шестеренка. А вот шестеренка электромотора. И они не касаются. Эту шестереночку электромотора, ее нужно поглубже посадить, чтобы она вошла в зацепление вот с этой шестереночкой. И я думаю, у нас все заработает. На камере я это, к сожалению, показать не смогу. Хотя нет, почему, может и смогу.
Вот, смотрите внимательно. Видите, трещина, отвертку видно. Видите, И вот что видно, надо видите? делать? Видите, что надо делать? Вот сейчас. Смотрите, Вот видите, она треснула пополам. Эта шестереночка. То есть нам нужно либо как-то ее посадить на какой-то очень хитрый клей, либо найти точно такую же шестереночку где-то. Мы наконец замку. Делаем кинемасик. Итак, уважаемые подписчики, нам потребуется ваша помощь. Подскажите, где нам раздобыть такую шестереночку или на какой клей ее можно посадить на гладкий вал. Подписываемся на канал, ставим лайки, обязательно делимся с друзьями, помогаем нашему детскому каналу развиваться. С нетерпением ждем ваших советов и предложений. Сейчас мы машинку обратно собираем. Ладно, запутываем. Активаем. Тут 4. А шестеренку вы... А это шестеренка у меня. Ой! Разразилась. Упала. Упала оттуда. Разразился. Что такое? Я растерёночка. Так, все, колесики одели. Машиночку собрали. Теперь она работает. Но надо придумать, где нам раздобыть сломанную шестеренку. У кого есть всякие похожие маленькие шестеренки, редукторы, пишите, не стесняйтесь. Мы вам будем безумно благодарны. С вами был канал Жаворонок. Оставайтесь на канале, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии.